Всем привет! Суббота, 21 сентября. Путаюсь, хотела сказать августа. Сосед уехал на пару дней. Пришла кормить собак. И обнаружила, что у него родился виноград. Не была давно в этих краях. Вот весной у него вся арка была заросшая старым виноградом, ничего не родилось, все было страшное. Я говорю, все, обрежь, обнови. Показала ему как, он обрезал, а потом сосед еще пришел, еще повырезал, оставил, вот, короче, тут вот, наверное, два куста винограда, да, два или три куста. А здесь вот какой-то декоративный виноград. Вот за год вот вырос такой лес. Вот если его на арку пустить, то будет такая красивая арка. И, значит, этот декоративный, а этот нормальный. И я тут иду кормить собак, смотрю, мама дорогая, там неплохой урожай винограда. Даже лучше, чем у меня. Вот видно. Вот тут кустик, вот он один. Так, идем. И тут вот вместе, или два, да, два куста вместе. Вот он. Нет, один куст. И тоже виноград. Позвонила, спросила. Он говорит, забирай, мне не надо. С этой стороны лучше видно. Такой красивый. Сейчас я его срежу. Время 7:30 утра. Притащила бочки. Посмотрим, сколько получится. Заодно и собаки погуляют. Пока ходила за телефоном, Гром выпрыгнул за забор, и он уже по вспаханному полю поносился, и грязный, как поросенок. Гром, тебе кто разрешал за забор прыгать? Ноль эмоций. Плохо едят что-то. Саша, или скучают, или корм им не нравится. Вижу, корм новый. Едят очень плохо. Помощники. Так что я одна, без помощников. Сейчас займусь. Покажу, что получилось. Первый куст обрезала. Аккуратненько приготовила к зиме. Весной можно будет еще подрезать немножко. А так, в принципе, хорошо сформировался. Он небольшой. Набрала столько винограда. Второй куст вечером обрежу. Тут побольше будет. Намного побольше. А посмотрим, может, после обеда приду. Сейчас это частично унесу. Ну вот. Сниму потом еще продолжение.
все. Урожай собран. Вот с одного куста. Где-то 3 ведра обычных. Это 25-литровые бочки. Обрезала все лишнее. То, что не понадобится. Окультурила. Очистила. Красота. Дети. У детей возможность была погулять. Утром я собирала и вот вечером закончила. Хулиганы. Джульбарс. Жуля. Юна. Гром. Мои собаки. Тихо, тихо, тихо. Уроните меня. Ну все, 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 мама уходит.